же у вас проблем-то? Да вы знаете, доктор, мне муж не хватает. Да это в чем же, какая проблема? Ну вот, заводите себе любовник. Да есть у меня любовник, а мне все равно мало. Ну как, ну, блин, ну заводите себе и второй любовник. Да у меня их 8 штук, а мне все равно мало. Блядь, да вы просто удивительная женщина. Вот и дайте мне справку, что я удивительная женщина, а то муж, блядь, называет. А мне обидно. Спиздали американцы у русских. Последней документацией, последний совсем секретный самолет. Раз-раз, собрали, изготовили, изготовили, вернее, потом собрали. Получился паровоз, блядь, что за хуйня? Разобрали, собрали, опять паровоз, блядь. Думали-думали, репа чесали-чесали, взяли, спиздили ведущий конструктор от этот самолет. Тыкают ему нос для документации, он полистал, посмотрел, похмыкал. Начинает пиндостанцев дрочить. Надо, говорит, документацию изучать тщательнее. Вот каждой страничке внизу маленький сноска. Доработать напильник. Доработать напильник. Зашибись. Ну, это то, что ты не слышал. Поймали снежный человек. Повезли в лабораторию его. А там женщин такой работал, научный сотрудник. Она его язык обучил, культур-мультур. Вот сидят поздно вечер, чай пьют. Она ему говорит, ну расскажите, как ваши делишки, как ваши проблемки. Он говорит, да какие проблемки, нас мало очень. Вот ходил, искал там пара себе, никак не мог найти. Вот совсем тоска замучила. Она, а как же вы обходитесь? Он говорит, ну как? Вот иду по лес, найду себе дерево, дуплистый, удобный дупло. Ну, а дальше сами понимаете. А, бедненький мы, бедненький. Несчастненький. Он говорит, ну, а как ваши делишки? Говорит, ну, какие делишки? Я, говорит, вот 40 лет мне. Я вся в науке. Вот пара себе тоже не смог найти. Он говорит, ну, вот давайте мы друг другу помогать будем. Два одиночества. Ну, давайте. Легли, повалялись там по помощь туда-сюда. Вот, лежат потом, отдыхают. Он ее спрашивает, ну как впечатлений? Она говорит, да все неплохо. Только я, говорит, один не поняла, а зачем меня швабра по живот бабахат? Он говорит, а вдруг там белка? Вот, ну и закуска песенка. Красненькие трусики, черненький котек. Кто не знает лысика, лыса знают все. Бывает так, что мальчики одевают пеньюарчики. Ну, не обязательно. Это не всегда. Лысый-лысый, как девка пописай. Лысый-лысый. Пика в офшор, лысый-лысый, совсем не белобрысый, лысый-лысый, дед Ленин за забор. Понравилась песенка?